5 часов вечера в Киеве. Новости на канале БТБ. Президент Украины Петр Порошенко допускает, что решение о двустороннем прекращении огня на востоке Украины может быть достигнуто контактной группой в результате завтрашних переговоров в Минске. Об этом глава государства заявил в британском Ньюпорте в ходе саммита НАТО. По его словам, первый шаг к миру – это решительные действия, которые будут способствовать разоружению, общенациональному диалогу и принятию соответствующих законодательных актов для установления стабильности в Луганской и Донецкой областях. Завтра по предварительной информации в 14 часов должно состояться заседание трехсторонней контактной группы, на котором должен быть подписан документ, предусматривающий этапность внедрения мирного плана Украины. И завтра в 14 часов, если будет подтверждено, что встреча состоится, я обращусь и дам поручение руководству Генерального штаба о двухстороннем прекращении огня, и мы надеемся, что имплементация мирного плана будет начата завтра. Имплементация мирного плана будет започаткована завтра. Генеральный секретарь НАТО Андерс Вокрасмусен обвинил Россию в прямой агрессии против Украины. На вопрос о плане Путина по мирному урегулированию конфликта Расмусен ответил, что Альянс приветствует подобные попытки, но имеет значение лишь то, что происходит на самом деле. Напомню, в Эльсе начался двухдневный саммит НАТО, один из крупнейших в истории организации. Основной темой станет Украина, за это саммит и назван украинским. На нем обсудят помощь Украине со стороны членов блока. В совещании также примут участие высокопоставленные чиновники ООН и Евросоюза. Украинскую делегацию на саммите возглавляет президент Петр Порошенко. Великая Британия, Ньюпорт. Здесь Петр Порошенко встретился с Бараком Обамой, Франсуа Оландом, Дэвидом Кэмероном и Матео Ренци. Западные лидеры заверили украинского президента в поддержке территориальной целостности нашей страны. Отдельная часть будет уделена военно-техническому сотрудничеству. И также в декларации будет указано, что НАТО поддерживает двусторонние решительные действия стран-членов в обеспечении военно-технической поддержки для Украины. Я думаю, думаю, что это именно то, чего мы ожидали. Для Украины. Я думаю, что это самое то, чего мы чекали. Это только из мероприятий, в котором участвует президент Украины в рамках саммита НАТО. В Уэльсе у украинского лидера насыщенная программа. Он примет участие в заседании комиссии Украина-НАТО, а также во встрече глав государств и правительств стран-участников международного войскового контингента ИСАФ. В уникальном формате запланированы встречи Петра Порошенко с Бараком Обамой, Дэвидом Кэмероном, Ангелой Меркель, Франсуа Аландом, Маттео Ренци. Также пройдут двусторонние встречи, в том числе с лидерами Канады, Польши, Литвы и Испании, Норвегии, Швейцарии и Турции. Повестка дня саммита почти полностью посвящена ситуации в Украине. Об этом сообщил премьер-министр Великобритании Дэвид Кэмерон. Мы живем в очень сложном и опасном мире. Мы видим шокирующие действия России на востоке Украины. И в этой ситуации Альянс просто обязан играть ключевую роль в обеспечении коллективной безопасности. Видим ужасные сцены в Сирии и Ираке, так называемый исландский халифат и эту отвратительную жестокость, с которой казнили американского заложника. Вот о чем мы будем говорить в ближайшие два дня. При этом Альянс обещает не оставить Украину наедине с агрессором. Блок приветствует решение кризиса в Украине путем дипломатии, в частности мирный план Петра Порошенко. На саммите НАТО рассмотрят вопросы усиления партнерства с Украиной, заявил генеральный секретарь организации. Конкретные шаги будут обсуждаться во время встречи Петра Порошенко и Андерса Фо Грасмусена. Главная проблема в том, что со стороны россиян нет искренней заинтересованности в прекращении огня. Они хотят и дальше дестабилизировать ситуацию в Украине. Поэтому со своей стороны мы будем призывать Москву убрать войска от украинской границы, остановить поток вооружения и наемников в Украину, а также прекратить поддерживать вооруженных сепаратистов и, наконец, начать конструктивный политический диалог. В ответ на агрессию России в Украине Альянс для защиты стран Восточной Европы планирует создать силы быстрого реагирования НАТО, численностью в несколько тысяч человек. Ожидается, что это решение будет одобрено и именно в течение ближайших двух дней. По итогам саммита, вероятнее всего, будет принят ряд важных решений. Как пишет влиятельная западная пресса, Владимир Путин впервые за много лет дал странам НАТО то, что необходимо всем союзникам – общую угрозу. Возродив призраки Советского Союза, российский лидер вдохнул новую жизнь в Альянс. И хотя союзники вряд ли смогут решить проблемы, существующие у Запада с хозяином Кремля, но с дальнейшими шагами в ответ на агрессивную политику России они наверняка определятся. Эмилия

Дэвид Кэмерон и Барак Обама написали статью под названием «Мы не позволим варварам-убийцам запугать нас». Статья была опубликована в британской газете The Times. В ней, в частности, пишется, что на Востоке Россия порвала свод правил незаконной самопровозглашенной аннексии Крыма и наличием своих войск на украинской земле, угрожающих суверенному национальному государству. Авторы статьи приходят к выводу, что сегодня в Ньюпорте на саммите НАТО они должны вместе вернуть ту решимость, которая вдохновила основателей Альянса. И действовать сообща, будь это сопротивление России или противостояние исламистам. За неделю силы АТО потеряли 72 бойца, 300 человек получили ранения. Общее количество убитых силовиков за период антитеррористической операции составляет 837 человек. Более 3000 бойцов получили ранения. Но несмотря на потери, наши силовики продолжают ликвидировать скопление террористов. За прошлые сутки силы АТО провели ряд успешных операций, в результате которых было уничтожено более 120 террористов и заблудившихся российских военнослужащих. Украинские войска продолжают наносить удары по боевикам и их технике. За ночь наши солдаты 22 раза вступали в бой с противником. Боевые действия шли в 16 населенных пунктах, в частности в районах Донецка, Горловки, Стукаловой Балки, Старобешева, Амвросиевки. Активность российских террористических войск отмечается в Станично-Луганском районе Луганской области. В целом зафиксировано снижение активности обстрелов со стороны оккупационной группировки российско-террористических войск. Однако в то же время возросло количество огневых ударов наносимых с территории России. Россияне с применением системы СМЕРЧ обстреляли позиции наших войск. Близ населенных пунктов Веселая гора, Валуйская, Дмитровка. Трижды открывали огонь по украинским пехотинцам возле поселка Победа. Кроме этого, с установки БМ-21 «Град» и минометов обстреляли места дислокации и блокпосты сил АТО. Вблизи Плотина, Красная Толовка, Никитина, Золотое, Дебальцево, Фащеевка, Степное. Степовый. Силы пограничных войск и спецбатальона АЗОВ под Мариуполем отбили разведку боем, который предпринял враг со стороны Новоазовска. Уничтожены четыре танка врага. Об этом сообщил заместитель губернатора Донецкой области Константин Батосский. И несколько часов назад в районе села Безыменная российская артиллерия открыла огонь по позициям вооруженных сил. Как сообщили в пресс-центре АТО, это была провокация, организованная для съемочных групп российских телеканалов, которые прибыли на место атаки. Украинские военные уничтожили зенитную установку и автомобиль автомобиль «Урал». Силовики утверждают, что мариупольцам паниковать не следует. Город надежно защищен. Верховная Рада на закрытом заседании приняла решение о создании Временной следственной комиссии по расследованию обстоятельств гибели и захвата в плен бойцов добровольческих батальонов и вооруженных сил Украины возле Лавайска. Ее возглавил народный депутат фракции Батькивщина Андрей Сенченко. Ранее в парламенте генеральный прокурор Украины Виталий Ярема заявил, что в рамках расследования событий под Иловайском проводятся военно-тактические экспертизы относительно действий руководства Минобороны и Генерального штаба во время проведения операции. Кроме того, Виталий Ярема сообщил, что Генеральная прокуратура расследует ряд уголовных производств, связанных с разворовыванием армейского имущества. Сегодня уже оголошены подозрения, в том числе Сегодня уже оглашены подозрения, в том числе бывшему министру обороны Ежелю. Также притягивается к ответственности руководство Харьковского, Житомирского, Киевского бронетанковых заводов за разворовывание государственного имущества, военного имущества. Основное это, конечно, не наказать этих людей, а создать условия, чтобы украинские предприятия обороны промышленного комплекса работали сегодня эффективно и предоставляли необходимую техническую военную помощь для нашего войска чтобы оно могло охранять нашу страну, чтобы оно могло эффективно работать и обороняти нашу страну. Национальный банк Украины проведет 8 сентября аукцион по продаже иностранной валюты. Продавать будут доллары США для удовлетворения спроса клиента. Согласно условиям торгов, каждый банк имеет право подать одну заявку с определением целевых потребностей физлиц. Минимальная сумма – миллион долларов. Финучреждения должны были перечислить стопроцентное денежное обеспечение в гривне для оплаты инвалюты на счет НБУ до 15 часов сегодня. Купленные таким образом доллары должны были использованы по целевому назначению в течение пяти рабочих дней со дня зачисления их на корреспондентский счет банка. Неиспользованную валюту в сумме более тысячи долларов финучреждение должно продать НБУ. Если сумма меньше, может перераспределить ее на другие нужды. В пути гармонизации финансовой отчетности с европейским законодательством обсудили участники международной конференции, прошедшей во Львове. Побывали на ней наши корреспонденты. Последние тенденции в области международных стандартов финансовой отчетности обсудили более 150 топ-менеджеров, собственников компаний, аудиторов и бухгалтеров. Среди организаторов мероприятия ⁇ Национальный банк Украины и Университет банковского дела НБУ. Цель этой конференции была с самого начала привлечь как можно больше наших специалистов, как практикантов, специалистов, которые работают в сфере бухгалтерского учета, международной отчетности, а также преподавателей, которые готовят новые специалистов. С первых же дней внедрения стандартов финансовой отчетности по международным правилам в Украине наши научные сотрудники занимаются поиском и внедрением таких программ. Поскольку мы работаем в банковской системе, то где как не в банках можно это сделать быстро, оперативно и масштабно. В банковском секторе процесс гармонизации отчетности с европейским законодательством начался еще в 1998 году. Первую отчетность по международным стандартам банки сформировали по результатам 2012 года. Впрочем, некоторые вопросы еще нуждаются в доработках. В частности, подходы к оценкам банковских активов. Отличия в оценке активов и банковской системе в учете. Чтобы сформировать отчетность, используются так называемые трансформационные таблицы при расчете. Из-за того, что по международным стандартам финансовой отчетности немного другие подходы, чем по требованиям Базельского комитета по оценке активов финансовая отчетность не всегда отображает успешность ведения бизнеса и его устойчивость целостную картину деятельности предприятия дает так называемая интегрированная отчетность она полностью отображает экономическое социальное и экологическое окружение предприятия и перспективы ведения бизнеса в Украине пока немногие компании формируют такую отчетность. Интегрированная отчетность базируется на расширенной финансовой отчетности. Туда добавляется социальный, экологический аспект и другое раскрытие информации. И влияют на это вещи, больше связанные с деятельностью общества, чем с экономикой. Общество в мире хочет видеть, как предприятие не только работает на себя, на своих акционеров. Кроме этого, как оно работает на общество как оно работает на Практика показывает, что социально ответственные компании являются более успешными в долгосрочной перспективе, а их руководители получают дополнительный вес в обществе. Роман Кофтун, БТБ. Далее информация про украинские мировые фондовые индексы. Мы же встретимся с вами, как всегда, ровно в 18.00. Оставайтесь с БТБ.